Дезмонд. 8 FPS. А вот. Так, по-русски не пишет. Поехали. Хранение чего? Имени? Да, как-то это тупо. Видите его? Все к пушкам! Параметры. Управление. Настроить управление. Бег. Так, бег. Бег это... Стоп, нет, одно важное не сделал. У меня шмечка непростая. Так, вверх, вперед, камера с тобой. Стрелка. Ладно. Штурвалу!
жду приказаний. Там еще враги, капитан! Один бортовой залп! Готов! Пополнение, Кэп! Что, хороша водичка? Он идет ко дну! Только дайте знак, капитан! Стреляют! Еще враги, сэр! Стреляем из всех стволов! Знак пробоина! Блин! Блин! Давай потопим их! Блин! Готовы, сэр! Блин! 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 Не вышло! Перезаряжай! По этим крысам! Залп! Мимо! Стоим надежно? Блин! Готовы бить, сэр! Готов пушки, парень! Попали, сэр! Столкновение!
Тушите огонь! Давай сюда, пес! Ай! Сохранение. Хорошее сохранение. Это опасно, Что вы? Эдвард. Потому что... Сон или чё? М? Каперство — это опасно? За опасность нам и платят. Угу. Но здесь нема для нас никакой опасности, сидим себе и играем. Это что, то, что он упал с корабля. А Это? почему не Королевский флот? Там жалования и люди знатные. Ну, не знаю. К черту все это знать. Убиваться за гроши, чтобы капитан наживался. Так не заработаешь. Угу. Как всегда, запоздалый язык. Серии могут выходить чаще, но мне как-то больше хочется играть, чем смотреть. Играть в как игра в кавычках нет. Я уже задолбал так, Опять ты о деньгах. что не хочется в жизни. Вы можете написать, если вы хотите больше смотреть Майнкрафт. Ну, тоже и поснимать. Пока что я тоже не хочу снимать Майнкрафт. А может, чуть. Пойми же, Кэролайн. Я хочу достойной жизни. Хочу жить в достойном доме. Есть хорошую пищу. И сколько же тебя не будет дома? Год, может.